Всем привет! Сейчас сделаем быстренько простейший резак для пенопласта. Он мне нужен для того, чтобы быстренько сейчас настругать пенопласт, сделать мастику, замазать щели в шифере. Вкручиваем два самореза. Берем нехромовый поводок. Можно взять нехромовую проволоку из сжигательного аппарата старого, паяльника, утюга, электроплитки и т.д. и т.п. Вся хитрость в том, что придется подбирать в любом случае толщину и длину нехрома. От этого зависит, какое напряжение подавать на проволоку. Оборачиваю вокруг одного самореза. Но это прям такой, совсем прям колхоз. Два самореза, натянута проволока. Натянута достаточно туго. Теперь у меня есть от какой-то там из предыдущих поделок два таких вот отрезка провода. На конце обжаты крокодильчики. Один подключаем сюда, второй подключаем сюда. Теперь понадобится какой-либо источник питания. Самое простое взять, например, блок питания ATX от компьютера, мощность 400 Вт. Теперь я опытным путем сначала попробовал подключить 12 вольт. Это желтый провод. Но вот такой же поводок сразу перегорел. Поэтому теперь подключу к красному 5-вольтовому выводу. Я зачистил, просто вставляю провода сюда. Один, соответственно, в красный, другой в черный землю. Для того, чтобы его включить, понадобится, конечно, скрепка. Беру обычный отрезок скрепки и замыкаю зеленый провод с соседним черным. Я думаю, что это все знают, как включать блоки. Все, оставляю здесь скрепку. Теперь включаю кнопкой блок питания. Вот как видим, пошел сейчас дымок от проволоки. Она слегка раскалилась. Соблюдаем технику безопасности, руками сюда не лезем. Беру кусочек пенопласта. И спокойненько нарезаем. Вот можно взять пеноплекс. Вот такой вот простейший, на мой взгляд, способ порезать пенопласт. Жмите палец вверх, кто впервые услышал о таком способе. Соблюдайте технику безопасности. Всем пока.